Кашель. Весь мой сознательный век я с ним боролся. Сначала сухое покашливание, потом хрипы, мокрота. Я перепробовал все от бабушкиных рецептов до дорогих импортных лекарств. Ничего не помогало. И вот, наконец, решив на крайние меры, я записался к врачу. Но когда я пришел в клинику, там сидел не мой врач, а незнакомый мне прежде терапевт. Он внимательно меня выслушал, изучил старые рентгеновские снимки и выписал мне новый препарат амбротиксан. Сначала я был осторожен, но лекарство действительно помогало. Кашель стихал, дыхание становилось свободнее. Я был так благодарен этому новому врачу, что готов был ему памятник поставить. Но однажды ночью кашель вернулся с новой силой, просто невыносимой. Боль в груди была адской. Не думая, я выпил сразу всю упаковку амбротиксан. Что произошло потом, словами не передать. Мир вокруг меня рассыпался на миллионы кусочков, а затем собрался заново, но уже совсем другим. Я парил над землей, видел далекие галактики, разговаривал с существами из иных измерений. Они говорили о тайнах Вселенной, о судьбе человечества, о моей собственной роли в этом огромном спектакле. Я словно проснулся от долгого сна. Мои сомнения, страхи, неуверенность — все это было так прозрачно, так очевидно. Я понял, что моя жизнь — это не просто набор случайных событий, а часть чего-то большего, чего-то божественного. Время в этом мире текло по-другому. Недели превращались в секунды, годы в мгновения. Я учился, познавал, взрослел с невероятной скоростью. И однажды я встретил того врача, того, кто выписал мне амбротиксан. Он стоял передо мной, а его глаза, они светились той же светящейся энергией, что и у богов из моих видений. В тот момент до меня дошло, он был одним из них, он направлял меня, учил, помогал мне в моих видениях. Я был ошеломлен, потрясен, сбит с толку. Но в то же время я чувствовал невероятную благодарность, безграничное уважение. Он открыл мне глаза на мир, на себя самого, на мою миссию.